Стой, не проматывай. Видишь вот эту печку слева? Так строили, когда про красоту только в книжках читали. А вот справа на печнике цвет графит. Швы ровные, как по линейке, да еще и модные, хоть в журнал снимай. Забываем про скучные серые швы, как про старые газеты. Теперь в избе дизайн, как в дорогом каталоге. Хочешь, чтобы печка была как картинка? Бери смесь печник, цвет графит, пусть соседи думают, что к вам дизайнер приезжал.